Все нынешней весной особое, живее воробьев шумиха, я даже выразить не пробую, как на душе светло и тихо. Иначе думается, пишется, и громкою октавой в хоре земной могучий голос слышится освобожденных территорий. Весеннее дыхание Родины смывает след зимы с пространства, и черные от слез обводины заплаканных очей славянства. Везде трава готова вылезти, и улицы старинной Праги молчат. Одна другой извилистей, но заиграют, как овраги, сказанья Чехии, Моравии и Сербии с весенней негой, сорвавши пелену бесправия, цветами выйдут из-под снега. Все дымкой сказочной подернется, подобно завиткам по стенам в боярской золоченой горнице и на Василии Блаженном, мечтателю и полуношнику. Москва милей всего на свете, он дома у первоисточника всего, чем будет цвесть столетие.